Отдельная благодарность Сергею за режиссуру дубляжа «Альманах. Любовь, «Любовь, смерть и смерть и роботы». голуби». Спасибо большое. Да, До сих пор очень не жаль, посмотрел. что... Вань, да иди ты в жопу. Ты в порядке? Да. Я получил дикое удовольствие от этого проекта. Я его смотрел сначала, ну, отсматривал исходники, потом мы писали дубляж, и мы были готовы уже писать следующий сезон. Netflix ушел, и мы его не записали. Уже все было готово к записи. Были подобраны артисты, мы были готовы заходить в запись. Третий блок, который они должны были выпустить, который считается что-то, по-моему, вторым сезоном, как-то так, он драматургически проигрывает просто по свежести и по набору. Он уступает первому. Первый был самый сильный, но вообще это ураганный альманах, потому что и Дэвид Финчер, и Тим Миллер, креативные продюсеры всего проекта, они прямо талантливые чуваки.